Жил-был хомяк. По мотивам рассказов Дэйва Эллисона и Пола Сазерленда. В ролях хомячок Хома и все его друзья. Ой-ой, нет, сейчас снова все начнется. Джипи, где ты? Хома, он здесь. В фильме принимали участие мышка Марта, морская свинка Джипи. Ой, я теряю управление, помогите! Бабушка-крольчиха, филин, черепаха, мудрый старец лягушка, бобер, капитан жаба, и рассказчик. Что было бы, если б твой друг исчез неведомо куда, никому не сказав ни слова? В лесу было пусто и тихо без него. Бабочка совсем заскучала. Цветам стало грустно без него, никто больше не играл с их лепестками. Травке и деревьям стало грустно без него, потому что он учил их танцевать. Черепахе стало тоскливо, потому что он больше не покрывал рябью поверхность реки. А всем остальным было плохо без него, потому что наступила страшная жара, а ветра все не было. Уважаемый ветер, где вы? Вы нам очень нужны. Лес молчал, река тоже молчала, даже колокольчики ветра молчали. Зверушки очень встревожились, они заволновались, они забеспокоились, все говорили о ветре. Ой-ой, надеюсь, с ветром ничего не случилось. Он никогда не покидал нас так надолго. С ним так здорово было играть. Может, я что-то не то сказал? Нет, Джипи, ты ни при чем. Хотя... Что, черепаха? Может, мы обидели ветер, принимая его как должное? То есть мы не обращали на него внимания, когда он был с нами? Вдруг ему стало одиноко. Мне раньше тоже бывало одиноко так, что я разговаривала сама с собой. Помнишь, Джипи? Я придумала себе друга по имени Роберт. Интересная была игра. Нам надо вернуть ветер. Пойдем его искать. Извинимся перед ним, скажем, что мы его любим, и попросим его вернуться. Но сначала его надо найти. Джипи, полетим искать ветер на твоем воздушном шаре? Конечно, Марта. Здорово, что мне это пришло в голову. Мы узнаем, что нашли его, когда он понесет наш шар. Но как же мы полетим на шаре без ветра? Умное замечание, черепаха. Отличный вопрос. Я знал, что ты его задашь. Ты всегда задаешь вопросы, а мой гениальный ум начинает действовать, искать правильное решение. Всегда рада помочь, Джипи. Так какой будет ответ? Не так быстро, черепаха. Тут надо как следует подумать. Мне надо посидеть в мастерской, поразмышлять, чтобы все обдумать. Будем ждать, Джипи. Наверное, я успею вздремнуть. Хочу быть свеженьким, как огурчик. Нам всем надо отдохнуть. Путешествие будет долгим, раз мы не знаем, куда отправляемся. Дождавшись ответа друзей, Хома мгновенно уснул. Гениальный ум Джипи очень быстро придумал, как заставить воздушный шар двигаться без ветра. Подождите вместе со всеми, сейчас сами увидите.
Я так и знал, я знал. Вот он ответ. Мой могучий ум меня не подвел. Это будет моим лучшим изобретением. Технично, элегантно и просто. Как и все мои великие идеи. Главное, чтобы получилось. Джипи собрал всех. Хома отлично отдохнул, Марте скорее хотелось отправиться в полет, а черепахе было любопытно, что придумал Джипи, чтобы воздушный шар летал без ветра. Джипи, как поработал твой ум? Что придумал? Подожди, черепаха, тебе понравится, я знаю. Все на борт. Готовы? Давай скорее, забирайся, черепаха. Раз, два, полетели! И они полетели искать ветер. Вверх, вверх и снова вверх, как дым из трубы. Вверх. Ветра нигде не было. Будем надеяться, что Джипи изобрел то, что нужно. Интересно, что это? Может, все дело в палках, торчащих из корзины? Так и есть. Пока мы летим только вверх, но нам надо лететь и в сторону, чтобы найти ветер. Куда, Джипи? Куда нам лететь? Черепаха, мы это обсудим потом. Главное, как туда попасть. Морская свинка Джипи с гениальным умом придумал необычный и хитрый способ. Я придумал устройство, которое поможет нам лететь, куда мы захотим. Мы летим именно в то место, Джипи. Куда угодно, черепаха. Так, смотрите, это весла. Мы будем грести по небу. Вперед! Тут Джипи достал весла и начал грести по небу. Пусть они летели медленно, но все же двигались. Вот только Джипи быстро устал. Какая тяжелая работа. Хома, хочешь попробовать? Можно, Джипи? С удовольствием. Ты справишься, Хома, я знаю. Хома не сразу научился грести, но вскоре он заработал веслами, что было сил. Молодец, Хома. Продолжай. Спасибо, Марта. Джипи, отличное изобретение. Теперь мы летим по воздуху и заодно занимаемся зарядкой. Рад, что тебе понравилось, хомячок. Продолжай. Чудесное изобретение, Джипи. Мы летим. Но куда мы летим? Спросим птичек, не видели ли они ветер? Птицы были встревожены не меньше наших друзей. Они давно не видели ветра. Они пожелали друзьям удачи и улетели. Стемнело. Наши друзья гребли по очереди. Это была тяжелая работа. Им приходилось часто отдыхать и висеть в неподвижном шаре. Им было страшно. А вдруг они не найдут ветер? Мне нравится твое изобретение, Джипи. Грести я тоже люблю, но куда мы гребем? Они не знали, куда летели, но они знали, что им надо лететь вперед. С наступлением темноты путешественники поняли, что заблудились.
Но вдруг воздушный шар осветило сияние, и они услышали голос. Куда вы летите? Вы так далеко от дома? Мы ищем дом ветра, а вы кто? Поднимите головы. Я вечерняя звезда. Я хорошо знаю ветер. Я покажу вам, где он живет. Следуйте за моим светом. С этими словами вечерняя звезда своим серебристым лучом указала путь нашим друзьям. Они гребли и гребли по очереди, пока не выбились из сил. Когда совсем обессиленные они упали духом, вечерняя звезда показала им пещеру ветра. Спасибо вам, вечерняя звезда, спасибо. Не за что, мистер Хомяк. Удачи вам в поисках ветра. Вскоре они прибыли к пещере ветра. Так вот где жил ветер. Как хорошо, что вечерняя звезда показала им дорогу. Но где же сам ветер? Он должен был бы выйти к гостям. Они посадили воздушный шар на землю и стали ждать в корзине. Ветра все не было. Наверное, он живет в этой пещере. Там очень темно. Разве можно жить в такой темноте? Надо постучать в дверь, а потом зайти и проверить, дома ли он. Наверное, придется мне. Храбрый маленький хомячок. Иди, Хома, ты справишься. Иди, Хома, ты сможешь. Ты найдешь его, Хома. Скажи ему, что мы все его ждем. Я бы сам пошел, Хома, но ты будешь говорить за всех нас. Хома, будь осторожен в темноте. Интересно, что он там найдет? Какой он храбрый. Весь в меня. Долго никто не появлялся. Ни хомячок, ни ветер. Марте, черепахе и Джипи показалось, что они ждут уже целую вечность у темной пещеры. Не могу больше ждать. Я боюсь за Хому. Я тоже боюсь, черепаха. Хома, где ты? Мы тебя ждем. Возвращайся скорее, пожалуйста. Простите, что задержался. Что ты там видел, Хома? Там так темно, хоть глаз выколи. Ветра нигде нет. Может, он спит, Хома? Спать надо всем. Надеюсь, он скоро проснется. Не может же ветер спать вечно? А если он навсегда от нас ушел, вдруг больше не вернется? А, Марта? По щеке Хомы скатилась слеза. А на восходе солнца случилось вот что. Шерстка Хомы зашевелилась, и шерстка Джипи, и Марты. Эй, кажется, ветер просыпается. Это вы, ветер? Да, Хома, это я. Мне было так одиноко, я был никому не нужен. А вы столько прошли, чтобы меня найти. Вы нам нужны, уважаемый ветер. Нам без вас очень плохо. Всем без вас плохо, ветер. Без вас никакого веселья. Реке плохо без вас, деревьям тоже и траве. А мне без вас хуже всех. Вы хотите, чтобы я вернулся? Да, обещаем никогда про вас не забывать. Пожалуйста, Просим вас. возвращайтесь. Возвращайтесь. Хотите, я прокачу вас до реки? Это было бы здорово. Мы так устали сюда грести. Вы не представляете, как без вас плохо. Как приятно это слышать. Итак, вас ждет удивительная прогулка. Держите свои шляпы. Они забрались в корзину.
И взлетели, а ветер осторожно нес их домой и пел им свою песенку. Кто там? Ветки качает, в листьях играет, шар ваш толкает. Это я веселюсь, над вами несусь, я ветер. Это я занавеску качаю, пылинками играю, я веселюсь. Я дую, тебя везде найду я, весело играть со мной. Я лечу, дую и дую. Бывает такого, я наколдую. Воздушного змея в небо поднял, веселым таким давно не бывал. Птицам я помогаю, и в небе тучи я разгоняю. Любят меня взрослые и дети, потому что я ветер. Ветер, ветер, ветер. Ветер пронес их над лесом, над рекой, и они оказались у домика Хомы. Как здорово, что ветер вернулся. Грести по воздуху гораздо труднее. Это здорово, мы почти дома. Обратная дорога оказалась гораздо проще. Спасибо, ветер, мы дома. А потом ветер осторожно опустил их на землю. Спасибо вам, ветер. Отличная прогулка. Не за что, Хома. Тебе скоро захочется поиграть. Мы все хотим поиграть, ветер. Только позовите, и мы придем. Если мы вам понадобимся, позвоните в колокольчики. И больше не прячьтесь от нас. Мы вас любим, вы нам нужны. Спасибо тебе, Джипи. Вот это было приключение. Мы нашли ветер и снова подружились с ним. Нет ничего лучше родного дома. Ой, какой странный сон мне приснился. Доброе утро, птичка. Пойду спрошу Марту. Марта, мне приснился странный сон. Мы полетели на воздушном шаре Джипи, чтобы найти ветер, и... Мы приземлились у пещеры, ты вошел внутрь и... Нам обоим приснился один и тот же сон? Или это было наяву? Вернулся ли ветер? Проверим колокольчики. Они побежали посмотреть. Хома выбрал короткую дорогу, потому что лапки его были короче, чем у Марты, и он бежал медленнее. Где ты, Хома? Я здесь, Марта, я тебя обогнал, я дома. Все было хорошо. Ветер снова был с ними. Поиграв с колокольчиками, он пронесся над травой, покачал деревья, взволновал реку и сделал еще 100 дел, за которые все наши друзья так его любили. А потом он еще раз спел свою песенку.